Привет всем сумасшедшим отаку и анимешникам! С вами программа Чихару, и сегодня мы расскажем об аниме Blue Exorcist, в переводе с английского «Синий экзорцист». Манга написана и иллюстрирована Надзуэ Кота, выходит в журнале Jump Skewer с апреля 2009 по 2011 год. Созданием аниме занималась студия A1 Pictures, режиссером стал Тенсей Окумура, музыку к аниме написал Схируки Савана. Действие происходит между противоборством миров Аси людского и гиены демонического. Сатана пытается использовать своего сына Рина, получеловека-полудемона, как ключ, с помощью которого зло захватит мир. Конечно же, в планы самого юношева это не входит. Кстати, в мои планы тоже не входит сидеть все время в этих розовых очках. Будем смотреть на мир обычными глазами. Итак, на чем я остановилась? Да. Во-первых, я не люблю спойлерить, и поэтому начну сразу описания самих персонажей. Конечно же, ключевым персонажем является Рина Кумура. 15-летний неплохой парень, но, как выяснилось, сын и приспешник сатаны. При рождении его силы были запечатаны в демоническом мече Курикара. Ну, конечно же, это не настоящий меч, не Курикара и даже не катана, но все-таки это меч. В общем, он, конечно же, не знал о своих силах, но вскоре меч перестал сдерживать его силы, так что можно его выбросить. И ему пришлось стать экзорцистом, точнее, он сам решил. И со своим младшим братом Окумура Юкио он отправился в Академию Истинного Креста. Вторым ключевым персонажем является Окумура Юкио, младший брат-близнец Рина. Он рос слабым и поэтому не унаследовал силу сатаны. Так что он дерется не мечом, а пистолетами. Про него рассказывать можно так же много, как и про Рина, но я не буду ничего рассказывать, потому что, повторюсь, это будет спойлером, а этого я не люблю. В общем, аниме очень хорошее, и это не я сказала. По общим опросам, аниме является самым популярным в 2011 году. И вообще у него очень много поклонников. Хотя, также повторюсь, оно только с 2011 года выпуска. Ну, давайте подведем итоги. Сюжет 8 из 10. Динамичность, конечно же, 10 из 10. Графика 9 из 10. Смысл 7 из 10. Музыка, в общем, хорошая. Короче, 9 из 10. Итак, аниме «Синий экзорцист» получает 8,7 из 10 возможных. И это очень высокая оценка. Ну, а наша программа подходит к концу. Не забывайте ставить пальцы вверх, если вам понравилось это видео, и подписываться на наш канал. Нам будет это очень приятно. С вами была программа Чихару, и болтали в микрофон Рин Тян и Дару Тян.